пони погуляла и за тучку забежала. Глянул зайка в окно, стало зайке темно, а сороки, клопоки поскакали по полям, закричали журавлям. Годя, годя, как ходил, солнце в небе проглотил. Наступила темнота, не ходи за ворота. Кто на улицу попал, заблудился и пропал. Плачет снегом гоби, выйди, солнышко, сходи. Нам без солнышка обидно, в поле зернышко не видно. Плачет зайки на лужайке, сбились бедные с пути. Им до дома не дойти, только раки и пучеглазы по земле во мраке лазят. То во вгаре за горой волки бешеные воют. Рано-рано два барана застучали в ворота. Тра-та-та и тра-та-та. Эй, вы звери, входите, крокодилов победите, чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил. Но мохнатые боятся, где нам с этим сражаться? Он и грозит, зубаст, он нам солнце не отдаст. И бегут они к медведю белок. Выходи-ка ты, медведь, на подмогу, полно лапу тебя лодочку сосать. Надо солнышко идти выручать. Но медведю воевать неохота. Ходит, ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет. Ой, куда вы, толстопятые, сгинули? На кого вы меня старого кинули? А в болоте медведица рыщет, медвежат под корягами ищет. Куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шали собаки вы сказали в амгарке? И весь день на полюсу бродит, но нигде медвежат не находит. Только черные совы из чащи на нее всю очи тараща. Тут зайчиха выходила и медведю говорила: стыдно старому удивить, ты не заяц, а медведь. Ты пойди как косолапый, как крокодила из царапы, разорви его на части, выгрыз солнышко из пасти, и когда оно опять будет на небе сиять, малыши твои мохнатые, медвежата толстопятые, сами к дому к тебе бегут. Здравствуй, дедушка, мы тут.